Я смотрю на них все это время. Знаете, как? Я хотел бы спросить вас, родители жениха, родители невесты, вы рады этому а дню? Рады тому, что ваши дети сегодня здесь? Я думаю, что да. Вы знаете, друзья? по всему свету ищем, что нам дать самое лучшее. И у нас с вами, у всех, есть наш Небесный Отец, который тоже желает дать нам самое лучшее наследие. Знаете, что это такое, дорогие друзья? Что хочет дать Господь каждому человеку? И не просто хочет, Он дает каждый день это что? Это благословение. Это благословение. Каждое утро каждый день, каждый вечер мы получаем Божье благословение. И сегодня ваш черед получить здесь Божье благословение на определенных условиях, которые Господь, Господь поставил. И вы выполнили, слава Господу за это. Поэтому всегда держитесь за Господа. Я хочу сказать несколько слов, прежде чем мы совершим церемонию про В книге 10 песни есть. Большие воды не могут потушить любви. И реки не забьют ее. Друзья, помните этот текст? Большие воды не могут потушить любви. А почему это водам большим вздумалось тушить любовь? Как вы думаете, почему? Почему реки пытаются ее залить? Я смотрю вот на друзей, да, прекрасно молодые люди. У вас еще все будет ли вам вперед, выйти на их месте. Почему кто-то хочет потушить любовь, которая есть между людьми? Почему? Почему? Как вы думаете? Почему? Вообще, кто пытается потушить любовь, друзья? Друг или нет? Поэтому так, как Муж в семье самый главный глава в том вопросе, чтобы быть сторожем своей семьи, чтобы защитить свою семью от этого врага и не дать ему место. Иногда Данила у него будут опускаться руки. Но она очень сильная, и нам сложно такое признавать. Но иногда такое бывает, иногда все тебя отпускается. И нам нужно поддержка любящей жены, чтобы вдохновить мужа защищать свою семью дальше. Ты не жди этого вдохновения, ты должен всегда быть крепким, а ты его поддерживаешь. И тогда у вас будет все хорошо. Вы знаете, друзья, еще один момент. Для того, чтобы огонь горел, здесь сказано большое воды. Масло еще что? Газ, Газ. еще что? Дрова. Какой-то горючий материал. Обязательно нужен горючий материал. Чтобы в вашей семье любовь не угасала, чтобы всегда костер любви горел, нужно туда подбрасывать, подбрасывать обязательно дровишки. А что может быть дровами для огня любви? У кого есть опыт, кто может сказать, что может быть? любовь оживлять, воспалять, воспламенять, что? Это простые вещи. Вы должны это помнить. Это уважение друг к другу. Это умение понимать. свое внимание на лучших качествах, которые есть для вас. И таким образом ваша любовь, она будет постоянно гореть, Это будет добрым для вашей, для вашей, э, любви. Поэтому восполняйте, восполняйте друг друга, перекрывайте недостатки друг друга. Ну и в конце, что хочу сказать, самое главное для семьи, это связь семьи с Это, это в первую очередь ты кто следующее свином Помнишь, когда Бог пришел в Адемский сад, кого он искал? Дам или Ева? Помнишь, как искал Господь? Да. Он не знал, Ева, ты что там натворил? Нет, Бог искал да, да, да. Хотя натворил, а он не то а Бог искал Адама. Да, да. Мы нужны являемся связующим звеном между небом и семьей. Мы должны стоять над стражах духовных интересов, на стражах духовных интересов семьи, поэтому пусть будет вашей семьей всегда молитвенная жизнь. Начинайте день и заканчивайте день с молитвой. Читайте Библию вместе и отдельно. Посещайте церковь. Не просто как пассивные посетители, а как активные люди. Слушайте Господа. Вот, есть такой очень красивый текст. Его когда-то сказал апостол Павел в 1 Коринфянам 16 главе. «Все у вас да будет с любовью, вот тот костер любви, Пусть он будет у вас всегда на кухне, в спальне, на работе, э, в гараже, где бы вы ни были. Пусть у вас везде будет огонь любви. И тогда вы будете счастливы. Пусть Божье и будет в вашей жизни. Но сейчас, друзья, мы перешли к э, базовому торжественному моменту. Я попрошу максимального внимания всего зала. Пишите, если возможно. И попрошу вас, молодым, ну, Дорогие друзья, эти двое молодых людей, Эдуард и Даниэла, хотят заключить брак, законный брак. Они хотят стать мужем, женой и здесь получить Божье благословение на всю жизнь. Мы все находимся перед лицом небесных свидетелей, перед лицом Бога, а также перед лицом друг друга. И я задаю вопрос, который Многим не нравится, но мы должны задавать этот вопрос. Если сегодня у кого-то из вас есть что-то, что вы хотели бы сказать о их мотиве вступления в брак, о том, что, может быть, они не могут вступить в брак на законных Поскольку вы оба хотите создать законный брак и сделали в этом соответствующее заявление и приготовление, я хочу напомнить вам, что вы находитесь перед лицом живого и святого Бога. Нет никакой причины или мотива, по которому вы не можете получить законное благословение. Прошу вас Сестра я да благодарю вас. Ну а теперь, если вы такое дали свидетельство и нет никаких причин, то я попрошу ваших друзей, чтобы они простили белую ткань, которая является символом чистоты, брака, символом невинности, на котором вы получите Божье благословение. Mm-hmm. Никогда не назвал себя Превессан так. а назвал тебя не неименно, по-моему, по это форма не имеет ничего прекрасного. Майже четыре года, кто у нас с тобой познакомились, и уже не что-то слышу. Разум не ничего

Везде всі свої проблеми дотримати під тим. Для мене цей світ прекрасний, тому що я маю дитина. І проживши з тобою все своє життя, я хочу би зробити свій останній Бога, тебе у своїх війнах. Твои фуботки не учат.

Ціновати, та завжди бути поруч. Не любити. дорогой брат Эдуард и сестра Данила. Поскольку вы обещали заключить законный брак, соединить свою жизнь и судьбу законными узами брака, то я, проповедник Евангелия, соединяю вас во святом браке, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Итак, что Бог сочетал, того человек да не разлучает объявляю вас мужем и женой, соединенными законными узами священного брака. Склоните к молитве. Дорогой наш Небесный Отец, мы обращаемся к Тебе в этот прекрасный и радостный летний день, когда мы стали свидетелями появления новой семьи. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что Ты свел их судьбу вместе, за то, что Ты помог им пройти многое в своих жизни и дойти до этого прекрасного дня сочетания. Мы просим Тебя, Господь, прибудь с ними в их жизни. Благослови эту молодую семью, которая вступила теперь на этот путь совместной жизни, путь, когда они больше никогда не будут разлучаться, когда они будут делить вместе радости и печали, трудности и скорби и помоги им пройти этот путь жизненный вместе с любовью и быть счастливыми. Просим Твой Господь, благослови эту семью. Благослови плод чрева, который ты им дашь. Благослови их на входе и выходе. Благослови их, Господь, в разных ситуациях жизни, которые будут у них. И больше всего помоги им сохранять ту любовь, которую ты им подарил, взращивать ее, делать ее сильнее и крепче, дабы их семья могла быть тем местом, где любили убывать твои ангелы, чтобы их семья была отражением небесной семьи, и однажды, когда ты придешь, они могли соединиться с небесной семьей. Господь, благослови их. Ты знаешь, что их ожидает впереди. Помоги им пройти этот путь, крепко держать за тебя и друг за друга. Господь, не оставь их, благослови их. Пусть твое благословение всегда будет с ними, где бы они ни были а больше всего дороги силы и крепости быть верными Тебе, всегда обращаться к Тебе, всегда звать Тебя с собой, всегда следовать за Тобою и Твоим Словом. Благослови, Господь, пусть любовь Твоя будет между ними, и пусть имя Твое будет прославлено отныне и вовеки. Аминь.